Что нам может сказать это выражение? Брови наискось. Подпишитесь на канал, чтобы иметь доступ ко всем жестам, которые помогут вам понять человека, а не его слова. С вами словарь жестов. Это смещение двух описанных выше движений. Одна бровь опускается, а другая одновременно поднимается. Подобное выражение не назовешь очень распространенным, а многим людям вряд ли удастся его воспроизвести вообще. Передаваемое сообщение носит двойственный характер, как и само выражение. Одна половина лица, как кажется, изображает агрессию, а другая испуг. Неизвестно почему, но этот противоречивый сигнал гораздо чаще встречается у взрослых мужчин, чем у женщин или молодых людей. Чувство, которое выражает подобная мимика, как правило, скептицизм. Поднятая бровь как бы символизирует знак вопроса по отношению к другому глазу, неподвижному и широко открытому.